Вітання усім глядачам телеканалу Скіфія. Дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. Тож, всі, хто сьогоднішній вечір проводить з нами, ми запрошуємо до нашої вечірньої студії. Як вже склалося за традицією, у понеділок ми говоримо про найбільш болючі, найбільш важливі теми. І запросили до нашої розмови першого заступника голови обласної державної адміністрації керівника апарату. Отже, вітайте у нас в студії сьогодні. В'ячеслав Білий. Добрий вечір. Добрий вечір. Як завжди раді вас бачити. Ну і зрозуміло, що ми будемо саме вам сьогодні адресувати усі запитання, які накопилися за останній тиждень. Я хочу почати із теми, яку сьогодні піднімають на всіх рівнях, навіть на найвищому, і президент України і уряд наголошують на важливості розвитку національної економіки. Саме це питання піднімали знову на всеукраїнській нараді, яка проходила у Дніпропетровську під головуванням президента. На яких проблемах президент знову зосередив увагу присутніх? Я знаю, що ви також були в числі запрошених. І які шляхи виходу пропонує із склавшися ситуацію президент? Саме главная тема этого совещання, конечно, были вопроси поддержки реального сектора экономик. экономики. Но началось оно, оно проходило в Днепропетровске на базе самого крупного объединения нашего космического «Южмаш». Присутствовало там количество где-то около 250 человек, в реалиях человек 50 чиновников вместе с министрами и представителями областей, а основная масса это руководители крупных предприятий, особенно машиностроительной отрасли, директора крупных государственных предприятий. Так вот, Виктор Федорович Янукович начал это совещание с главного вопроса. Он поставил вопрос о качестве жизни у нас в государстве. И первое, на чем он заострил внимание, что мы еще не выполнили данное обещание сравнять минимальную пенсию и минимальный прожиточный минимум. И вот на этом акцентировалось внимание, и через эту позицию шли все вопросы. И когда ставился вопрос работы реального сектора экономики, а особенно предприятий машиностроения, металлургического комплекса судостроения, то главный вопрос стоял, как не сократить производство с сокращающимся потреблением данной продукции за рубежом как ее использовать на внутреннем рынке, как при этом повысить заработную плату и как не сокращать социальные вопросы. Потому что среди выступающих были такие направления. Они говорили, вот в частности министр финансов говорил о том, что в Европе такие страны, как Греция, Италия, Испания, Португалия, другие, сегодня увеличивают налоги сокращают содержание социальных программ, сокращают содержание чиновничьего аппарата, а мы, наоборот, идем на снижение налога. У нас с 2013 -го года планируется снижение налога на прибыль. Вот как нам удержать эти позиции с тем, чтобы выполнять свои обязательства, и с тем, чтобы путем. Увілічення потреблення на внутрішньому ринку нашої продукції предприятия не дати спаду производства і удержатися на рівні і достойно наращувати производство. Ну у нас в області поки ще е, існує декілька підприємств, які можна сказати, що намагаються виживати. Якщо говорити про них, і зважаючи на ті завдання, які ставить президенту, які завдання у отримала Херсонщина. Самый важный вопрос, вот вы сейчас сказали, выживают. Я бы немножко вас поправил, потому что наши предприятия начинают наращивать производство. И впервые за полгода мы имеем положительный баланс в росте объемов промышленного производства и ее реализации. А по итогам 8 месяцев мы уже вышли на существенный рост 108,7%. А до конца года ожидаем, может быть, и до 10%. Все будет зависеть, как мы успешно сработаем этот четвертый квартал. И поэтому наша задача тоже, как получить заказы так, и как реализовывать продукцию. Вот для нас важный из тех заданий, которые поставил президент, это прежде всего моменты, касающиеся сельхозмашиностроения. Вот здесь была поставлена задача министру, агропромышленного комплекса и министру экономики, отработать совместные программы, во-первых, по изменению формулы работы лизинговой компании нашей государственной, которая в лизинг берет оборудование из-за рубежа. Они закупают на наших предприятиях, и наши предприятия не пользуются условиями лизинга из-за той формулы, которая существует сегодня. И это касается прежде всего нашего машиностроительного завода, который сегодня имеет комбайн с солидными параметрами, и он нужен нам. И если бы была другая формула работы лизинговых компаний, я уверен, что этот бы завод сегодня работал мощнее. Чем можно изменить эту формулу, чем было дано задание? Притом задание дано уже до конца месяца иметь концепцию. Вот также было обращено внимание и сегодня на судостроение и президент тоже дал э, задание и этот вопрос э, разрабатывать эти программы запускать вот это будем говорить из совещания это самое главное то что касалось наших предприятий и здесь вот мы, я думаю, продолжим эту работу в плане, во-первых, своих предложений правительству, но я думаю, что вот в разрезе судостроения мы будем предлагать проведение здесь у нас серьезного совмещания по именно данной проблематике и, наконец, по решению вопросов, во-первых, судостроения, а, вторых, судоходства. Я хочу нагадати нашим глядачам, що вони як завжди мають можливість приєднатися до нашої розмови. Зробити ви можете за допомогою телефону 22 48 02 протягом ефіру. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання або ж просто висловлювати думки щодо тем, які ми сьогодні піднімаємо. Ви вибачте, Я хотів би додати, що Президент особое внимание обратил еще и на решение внутренних проблем с помощью развития тех отраслей. А это идет о строительстве дорог, о строительстве государственных дорог, о строительстве местных дорог, сельских дорог, а также мостовых переходов. И вот здесь мы сегодня работаем в области в русле заданий тех, которые поставил президент. И мы видим, что и президент, и правительство, естественно, и помогают нам, исходя из того, что мы действительно закладываем в основу своей работы именно решение вот этих проблем. Я знаю, що на цій нараді піднімалося дуже багато уваги, приділили питанню захисту товаровиробника на зовнішньому та внутрішньому ринку. Якщо говорити про Херсонщину, ви щойно сказали про машинобудівний завод, що є певні проблеми. Якщо говорити про решту товаровиробників, чи мають вони проблеми сьогодні із реалізацією своєї продукції? Да, єстена іміють проблеми. ведь, ну якщо ми говоримо про промислове прозводстві, то тут же завод Палада. Он же сегодня имеет массу проблем, ведь заказов-то обмаль, а заказы эти должны отрабатываться, ведь это уникальное предприятие в мировых масштабах. И вот как раз на этом совещании был министр иностранных дел Грищенко, которому конкретно было дано задание отрабатывать всех своих работников, направить в регионы, оказывать помощь в реализации продукции и заключении международных контрактов. Это же касается и суда завода, ведь те заказы, которые мы сегодня имеем, они же не местного плана. Можемо ми знайти замовників, наприклад, для суднобудівного заводу, тут у нас в Україні? Ну, я думаю, если вот сегодня будут отработаны те направления, которые мы видим перспективные, и будет выработан подход и государственная программа, сто процентов мы можем это делать. Ведь даже, вот смотрите, мы же сдали вот этот зернокомплекс Небулона на Каховском море. так? Мы там сразу говорили, что там и закладывается и база флота база флота будет состоять из барж, катеров, то есть мы имели и договоренности уже и о заказах барж на нашем судостроительном заводе, а вот теперь нам надо еще раз вникнуть и изучить потенциал других наших судостроительных, судоремонтных заводов, я имею в виду Коминтерна, Куйбышева, ведь нам надо сегодня восстанавливать вот те суда, малые, малые суда, суда на подводных крыльях те, которые делаются из дереалюминиевого сплава, потому что это специфичное производство. Судозавод не может работать, у него нет технологии по работе на этом сырье. Поэтому здесь надо нам сегодня изучить, и мы ставим такую задачу. И вот совещание, о котором я говорил, мы тоже должны отработать и реально предлагать. Если мы видим эту программу, реально даем свои предложения, То тогда можна і ждать віддачі. Термін поставлено до кінця року. Ви маєте надати пропозиції і будемо чекати зворотньої реакції. Я хочу згадати про ще одну не менш важливу тему, яку ми неодноразово порушували в цій студії. Ну і можна сказати, що вона також сьогодні обговорюється в усій Україні з ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича. Це покращення. Медичних послуг, якщо говорити про наш регіон, то за результатами першого півріччя ми можемо говорити про певні зрушення, і саме про ці зрушення, і взагалі про результати першого півріччя у медицині на Херсонщині йшлося на нараді, яка відбулася нещодавно. Я пропоную спершу нагадати, як це відбувалося, і ми повернемося до нашої розмови. На колегії управління представники медичних установ говорили і про досягнення, і про сумну статистику в області, а також про нові завдання у другому півріччі, як зазначив заступник начальника управління охорони здоров'я Володимир Пасіка, є позитивні зміни. Це стосується і збільшення бюджету на 2012 рік і впровадження нових лікувально-діагностичних технологій. Березні поточного року відділення серцево судинної хірургії обласної клінічної лікарні вперше виконало оперативне видалення тромбів з порожнини серця з використанням апарату штучного кровообігу що запобігло виникненню тромб болі і легеневих артерій та спасло життя пацієнту після довгорічного навчання фахівців цього ж відділення відновлено аорто-коронарне шантування. Зведенням дію міського центру серця область матиме максимальні на сьогоднішній день умови для висококваліфікованої медичної допомоги кардіологічним хворим, що в кінцевому результаті буквально за декілька років змінить демографічну ситуацію, продовжить тривалість життя мешканцям області. Не оминули увагою і забезпеченість ліками стаціонарних хворих у районах. Найвищий показник у Каховському, Голопристанському та Білозерському районах, найгірше профінансовано один ліжко день у Великолександрівському, високопільському та верхньорогачьому. Ському є велика потреба у нових хірургічних ліжках, та і звичайних не вистачає. Також необхідно максимально розширити виїзну роботу в сільській місцевості, адже зростає кількість онкологічних захворювань. Приємна новина показники смертності новонароджених значно зменшились. Ми змогли знижу поступово знижувати, і ця тенденція продовжується захворюваність новонароджених, і це є свідченням професійно-грамотного ведення хворих вагітних. Не можу не назвати, не назвати значним досягненням і зниження такого важливого для нас показника, як смертність дітей від 29 діб до року. Зниження відбулося майже вдвічі варто зазначити, що деякі керівники та засобники райдержадміністрації проігнорували колегію. На засіданні було оприлюднено список тих, хто отримує стипендію обласної ради. Крім того, члени колегії поставили нові завдання на друге півріччя 2012 року. Насамперед, завершити створення центрів первинної медико-санітарної допомоги у міських та центральних районних лікарнях, проводити профілактичне обстеження онкозахворювань туберкульозу. Також міським та центральним районним лікарням потрібно якнайшвидше вивчити мож. Обеспечения житлом молодых Несмотря ни на какие препоны, мы в сентябре месяце откроем центр сердца в больнице имени Лучанского. 2013 год возможно будет объявлен годом развития здравоохранения и будут очень серьезные финансовые вливания в медицинскую отрасль во всех регионах. Амося до нашої розмови. Я нагадаю, що спілкуємося сьогодні із першим заступником голови обласної державної адміністрації, керівником апарату на студії В'ячеслав Білий. В'ячеслава Семеніч, ми звикли до того, що колегія будь-яка і, зокрема, колегія управління охорони здоров'я, крім того, що підбиває підсумки за півріччя медики, ставлять і певні завдання собі на півріччя. Наступне можемо говорити про ті завдання, які беруть на себе медики? От на наступне півріччя. естественно, сегодня идет реформа медицинского обслуживания. Мы знаем основные задачи этой реформы, мы о них уже с вами говорили. Это самое главное повышение качества медицинских услуг и доступность. Вот в этом плане уже сделаны довольно серьезные шаги. Я хочу сказать, что практически завершено создание ЦР... центров первичной медико-санитарной помощи в городских и центральных районных больницах. Так? Сейчас мы работаем с тем, чтобы работали ФАПы в селах и поселках, где они сегодня есть, и открываем новые. И мы действительно имеем пример хороших ФАПов, а нормального отношения к этому. Вообще задача стоит, чтобы у нас в каждом населенном пункте, я имею в виду сельском, был ФАП, а в маленьком Первичный медицинский пункт. Вот этой задачей занимаемся, это первое. Но для Херсонской области еще важны вопросы экстренной медицинской помощи. Закон принят. Но для того, чтобы этот закон, привести в действие для Херсонской области, надо очень много еще вложить, чтобы его, эту экстренную помощь сделать эффективной. Специфика области, она не такая, как все области Украины. У нас самая негусто заселенная область Украины. Расстояние между населенными пунктами довольно существенные и поэтому э, выполнять те задания которые ставятся чтобы в течение 20 минут скорая помощь была в любом месте то есть здесь надо четко отработать схему четко покупать новые, Медицинские Обладание. автомобили, оборудование. Вот этой всей работой мы занимаемся. Я не случайно вот в своем выступлении на коллегии сказал о будущем годе. Он действительно сегодня планируется серьезные значит фина, серьезная финансовая поддержка для закупки медицинского оборудования новейшего и для закупки транспорта медицинского. Мало того, я думаю, в этом плане нам немножко повезло. Было перераспределение закрепления отраслей за кураторами из Кабинета министров, и нашу область на сегодняшний день курирует Министерство здравоохранения. Я думаю, мы будем иметь тоже поддержку, исходя из этого. Но Самое важное, вот мы сегодня, я говорил о том, что вот в ближайшее время мы открываем центр сердца в, боль, в больнице Лучанского, понимаете, здесь вот действительно получается серьезный комплекс для больных с сердечными заболеваниями.